Ну что же, дорогие мои, пока теплый огонь трещит у камина, да слова только-только начинают струиться по комнате, разрешите мне, старому северину, обратиться по-доброму к каждому, кто слышит этот голос. В нашем доме, где собираются самые разные гости, и те, кто слушает давно, и те, кто впервые заглянул на огонек, всегда есть место для новой истории, для вашей улыбки, для серьезных и смешливых размышлений. Подумайте, ведь у камина с северином не просто канал, а будто бесконечный вечер, где в кругу не спеша говорят о судьбе, забаве и тайнах великих людей. Если вам по душе такие разговоры, если вам хочется и самому когда-нибудь рассказать свою быль, если дорога вам — это домашняя тишина под голос рассказчика, присоединяйтесь. Нажмите ту самую кнопочку подписки, чтобы не пропустить новые вечера в хорошей компании. Мы тут без спешки, без излишних церемоний. Просто, душевно. Да и кто еще напомнит теплым словом, если не свой, у камина собеседник? Ну что, друзья мои, начнем, чтобы отправиться в прошлое. Туда, где живут не учебник и портреты, а настоящие судьбы, простые наши разговоры, да тихая, малая человеческая мудрость. Я, Северин, сегодня расскажу вам про человека, которого в наших краях чтят как солнце русской поэзии. Да ведь у всякого солнца бывают тени, у каждого великого имени есть неведомая сторона. Вот сидишь у огня, слушаешь, как потрескивает сухая рябиновая ветка в пламени, и словно сам становишься чуть ближе к тому времени, когда жил Александр Сергеевич Пушкин. Детство его словно яркая трещина меж кукольным балом и суровой правдой. И ведь много ли вы знаете о том, где начинается такое солнце, да что за тучи на его пути? Я с годами понял. О судьбах лучше слушать, когда не спешишь, когда есть время всмотреться не только в самое великое, но и в то, что прячется меж строк, в детали, в смех, в исподволь растущую тоску и маленькие надежды. Пушкин остался для многих строками и портретом в золоченой рамке, а ведь жил-то он, как мальчишка веселый, а порой человек упрямый, с очень сложной, ранимой душой. Вон, у нас на ферме был один старик, который любил повторять: в каждой шутке половина сердца, а во всяком великом больше обиды, чем радости. Вот так и у Александра Сергеевича. Кажется, кумир, а заглянуть в его дни увидишь совсем разное: и озорство, и жгучую тоску, и смущенность, от которой рождаются самые сильные стихи. И ведь не случайно говорят: человек растет в том, что впитал с детства, а Пушкина воспитывали женщины, у него няня, Арина Родионовна была ему и второй матерью, и собеседницей, и самой верной подругой, что только в старости ищут. Она ему сказки рассказывала, не для забавы, а для сердца, вплетала в речи свои сказочные слова, и каждое слово потом проросло в строку, и в поэму, и в притчу, которую потом подхватили по всей стране. Старики у нас в деревне тоже рассказывали. Слушать их было удовольствием не меньшим, чем нынешние передачи. Вот и мне с детства запомнилась такая сцена. Пушкин, еще мальчик, сидит рядышком, слушает, а глаза такие внимательные, будто ловит каждую мелочь на пальцах, в ворохе пряжи, в шелесте огня. Его мама была строгой, с гонором, но именно между бабушкиными сказками и мамиными требованиями выкристаллизовался тот самый характер, что способен и спорить, и шутить, и страдать открыто, не стесняясь этого. А что упрямство? Без упрямства никуда. Вот и у нас бывало. Если что заденет, и я, признаться, могу полдня молчать, пока не отпустит. У Александра Сергеевича по рассказам был нрав словно железо, мог обидеться, надуться, хоть весь дом и зайдет мелочью и челом прошибет. Не дрогнет. Помню, как-то на хуторе нашим пацаненок один тоже был. Если обиделся, в угол сядет. Ни звука. Да и только через вечер,
рассмеется. В каждом великом часто живет этот упрямый ребенок. Не зря ведь говорят: кто умеет постоять за себя в мальчике, тот сможет и перед царем устоять. Погрузитесь мысленно со мной в ту эпоху. Удивительно ведь: Петербург, лицей, молодые лица — чуть не первая волна настоящих русских школьников, где не зубрежка главное, а дружба, озорство, братство. Так и Пушкин. В лицее его знали как весельчака, балагура, чуть ли не первого сочинителя среди своих. Эпиграммы писал едко, не всем по нраву. Вон, как бывались у нас на вечеринке такие типы, которых все боятся неспроста. Не дерутся, не шумят, а только остроумно скажут. Глядишь, весь вечер острота гулять будет по избам. Пушкин так играл словами, словно на балагане, и разом был любимцем и врагом, другому прощали шалость, ему нет, потому что умно шалил. С детских лет тянулся он к тому, что скрыто, до тайн, до серьезных размышлений. Представляю, как вечерами в лицее он слушал, как взрослые спорят о реформах, о судьбах, о том, как жить честному человеку. Уже тогда в нем жил иронизирующий ум. Друзья называли его то фронтом, то чудаком. А за это есть у нас особая любовь. Всегда виднее в шутке, кто ведет разговор. А что жизнь вне лицея? Петербург встречал молодых не хлебом-солью, а холодом и лестницами, где за каждым углом свои соблазны. Бал, карточная игра, бал и снова, острые разговоры. Вот я про таких много слышал и сам бывало. Но кто из нас не искал смысл в ночных кухнях? Пушкин в этих компаниях не терялся. То веселый балагур, то вдруг нахмурится и уходит задумчивым в сторону. Его любили актеры и музыканты, дивились журналисты, побаивались чиновники, ведь одной строкой, сочиненной в 5 минут, он мог испортить карьеру любому. И шутил, и разыгрывал, и развлекал. А бывало, так пошутит, что потом месяцами обсуждают. А один раз, рассказывали, у кого-то на балу на спор остался в одной рубахе, и все смеялись. А кто-то до сих пор вспоминает это как величайшее собственное приключение. Вечерами я люблю вспоминать, как в таких же старых домах собирались люди поговорить. И не всегда о литературе. Вот и Александр Сергеевич умел слушать город. Шелест улиц, сплетни трактиров, песню фонарей, разговоры извозчиков. Все это как горечь и соль любой настоящей судьбы. Простота слога, точность слова. Я часто говорю внукам: чтобы понимать Пушкина, мало читать его. Надо слушать город. Иногда даже молчать долгими вечерами, дабы услышать в себе эхо прошлых времен. Жил он и опасно, не побоюсь этого слова. Как всякий, кто говорит лишнее в нужное время, попадал под наблюдение. Полиция его письма проверяла. Друзья тайно приносили вести. Да не всякий риск был ему по душе. Но смелости у него хватало не только на стихи, но и на поступки. Тайные кружки, декабристы, разговоры за жизнью и смертью — вот такие были у него вечера. Я, конечно, не сравню себя с поэтом, но ведь и простому человеку не раз приходилось идти против течения, упрямиться, не соглашаться, стоять за своих. В изгнание его отправили не потому, что какой-то державный преступник был, а за то, что мыслил иначе, не как положено. Это знакомо каждому. Стоит только загулять с вольной мыслью, и вот уже жизнь меняет правила игры. Но и в изгнании Пушкина не сломался. Окружающие его считали то мятежником, то балагуром. Но где было бы столько песен, если бы не было столько испытаний? Юг показал поэту новую жизнь. Степь, жаркие ночи, простые люди, беглецы, контрабандисты, цыгане. Все это отразилось в его строках. Строки нередко бывают тяжелее пера, потому что в них живет крик настоящей страсти, тоски или счастья. А вот любви без них никуда. Человеку, который умеет сильно чувствовать, спокойная жизнь противопоказана. Пушкина любили и боялись. Его мимолетных признаний опасались.
Его постоянство было в изменчивости. Говорят, письма его любовные были остры, истории на 10 молодых девушек сразу. Даже у нас такие любвеобильные герои встречались. С одной на лавке посидит, к другой на мельницу подкинет стишок, а к третьей и вовсе уйдет, если сердце позовет громче. В этих любовях рождаются стихи живые, не звенящие от холода рассудка, а трепещущие от жара чувства. Время его не щадило, друзья уходили, враги множились. В каждом русском доме есть одинокий стул для ушедшего. Да и у Пушкина одна за другой дуэли, споры, вызовы. Он умел быть резким там, где надо было настоять на своем, и терпеливым там, где ждал любви или понимания. В его дуэлях не кровь важна, а правда, которой хотелось дотянуться, не разменять дружбу на злобу. Так же, как, простите мне, мы все ищем эту самую правду много лет. Вот сижу у камина, рассуждаю, сколько бы было в жизни иначе, не будь пары рискованных поступков в юности. Да ведь и Пушкин не гнушался искать истину не в книжках, а в людях, в смеющихся глазах, в том, как сидит старик за столом, в том, как девушка по аллее идет и не оборачивается на страсть в стихах. К середине жизни он, меняясь, не стал циником. Он искренне верил, что слово может быть сильнее обиды, что простое человеческое участие весит больше любого чина. Потому и любил свою Наталью. Просто, но страстно, без фальши. Семейная жизнь оказалась не раем. Судя по письмам, было в ней немало и ревности, и горечи, и чужих взглядов. Недоброжелатели писали ему анонимки, угрожали счастью. Но Пушкин не сдавался. Упрямство теперь стало щитом для любимых. Терпимость — спасением от мелкой злобы. Не один раз, и я думал, когда любишь по-настоящему, приходится защищать не только честь, но и покой дома. А сколько же раз приходилось ему смотреть в глаза опасности? Знаете, сейчас любят рассуждать о трагедии последних дней, о дуэли с Дантесом, но мало кто говорит о том, с какой стойкостью Пушкин принимал испытания. Он мог бы пожалеть себя, уклониться, не отвечать. Да ведь где вы видели, чтобы настоящий человек отступал перед клеветой? Последние его дни были как будто сгустком боли и света. Не было в нем страха, зато было много заботы о семье, много тепла к друзьям. Слушая такие истории, не раз себя ловил на мысли, как важно не сторожить свое имя на пьедестале, а просто оставаться человеком. Вот у нас даже в самой глухой деревне уважают не тех, кто славы добился, а тех, кто умел помочь без лишних слов, поделиться коркой хлеба, сам пировать не спеша. Так и Пушкин. Потому и любим, что не стоял особняком, а бросался в самую гущу, нес свое слово в людскую жизнь, в легкую печаль, в звонкий смех. Так и живем мы, слушая историю Пушкина. Вспоминаем не только великие дела, но и мелочи, как сидел допоздна с друзьями, как не смог промолчать, как обнял ребенка, как по-деревенски шутил на балах. Мне кажется, вся страна могла бы уместиться в одном его стихотворении, а большая счастливая семья в одном его взгляде, когда смотрит он на Наталью Николаевну, на детей, на стелющийся вдоль аллеи туман. Я, старик Северин, верю. В этих рассказах важна не только правда, но и тепло, что проходит от сердца к сердцу. Вот уж сколько лет у меня за печью лежит томик стихов, а пересказывай хоть заново. Все равно найдешь что-то свое, близкое и забытое. Пока мы у камина собираемся, пока есть время слушать друг друга, прошлое будет жить. Не в датах, а в тонкой паутинке человеческих чувств. И давайте ведь признаюсь вам по-честному, по-домашнему. Истории наших встреч было бы меньше, если б не ваши добрые слова, ваши вопросы, ваши воспоминания. Благодаря вам вечера у камина живут и кружатся, как дым под потолком. Потому и прошу, если хоть что-то из этого теплого разговора согрело вашу душу, не тяните, оставайтесь с нами, подписывайтесь на канал.
Зовите друзей. Между нами говоря, для каждого найдется место у камина. Здесь никого не судят, а слушают с терпением и с интересом. Подписывайтесь. Не упустите будущих историй. Они еще обязательно будут, пока живо слово, пока потрескивает огонь, пока вы рядом. А я к завтрашнему вечеру подготовлю вам новые сюжеты, ведь у каждого героя есть своя искра, своя боль и своя песня. Пусть ваши дома будут полны тепла, а каминные вечера пусть не кончаются, потому что пока мы вместе, прошлое становится живым